Так, ну что, друзья, Витаня выехала с дядей Женей долбить щук. Так что начинаем наш интересный сплав по Сиверскому денцу. Слушай, конечно, ну, ну, есть. Давай сюда. Опа! Прикинь, только кинул сразу сходу тяча есть макс -кват. 128 Оп. давай петляй побила ну, такая невеличка не знаю, сколько грамм 400. Так, начало положено, да, тетя Женя, иначе клёво будет. Нам трава. Тут, блин, уже тут трава поднялась. Есть! Есть! В траву сразу глянь, какая матера. Не Некрупная. Угу. Не крупно. Ух ты, за око. Невелика, бачишь. Давай сюда гавам гер. Ну, так, грамм, не знаю, сика. 600-700. В пялках. Так. Еще пока бравтора Ну, дело движется да? И Причем движется так непогано, я бы сказал В принципе Так, давай, петляй Красуня Ну, в общем Мы подкрепились, пока щука не клюет Надо делать Операцию разловить воблер Поклевка на него была На прошлой рыбалке, на самоделку надо попробовать его все-таки полноценно обрыбать. Бо что-то не дело. Сегодня мы уже одного не еженого обрыбали. Надо теперь всего обрыбать. Бо так не интересно. Не люблю, когда воблеры лежать в коробке, а на них ничего не было поймано. Так не должно быть. Так что будем впираться пока трошки в него, какое-то время. Ну, чуть-чуть, да. Ну, такие, ну, 30 там с копейками. Ух ты! Была выход, ну, шнурок. Тыкнула, понял. Ну, невеличка волочь. Давай, давай, давай. О, хорошенько. Давай сюда. Тихо-тихо, Вот это что-то так натянул и фрикцион трошки послал. да? Да, закутаю. Это уже поздравляшка. Сейчас. Это уже хорошая слухота такая. Ну, да и на два. Примерно есть в ней. Хороший. Для комордата. Канату. Это вот хорошо зажмакалось. Ну яка, э давай покажем Михай. О, хорошенько такая. <соединяя> <соединя> <соединя> так, ну мы заберем до дома на день рождения жарать. <соединя> Будет <Бо>, дядя Женя, <соединя> день рождения, и <соединя> <соединя> мы на, на, стол надо. надо. <соединя> <соединя> да. <соединя> Короче, у нас с дядей Женей за, заявился трошки спор. Мы спорим все кивщуки. Ну, мы сошлись на мнение, что здесь полтора, наверное. Сейчас подымемся, проверим, сколько. Не, дядя Женя, все-таки я был трошки правый. Кило 700 Но с копейками. Кило 720. Ну, да, ну, да, трошки очко, трошки Ой. подвушка. Ну, ага. нормально, это уже зачетная рыбка. Такую даже по закону можно брать. Да, так, и сейчас закуканем и поплавая покатается пока тут у нас класс ага, Девица. Диви, на гнезде сидит и не шевелится яйца как мы и не бачим Ха, прикольно хитро я побачу, она глазами ты а. спалилась да так ребята ну что делаем последние забросы, дядя Женя рассказывает такие истории, что моя шанс смеху. В общем, в, общем, пора петлять до дома, бо жены ждут, нам еще плоты, наверное, минут 30. <решly> <решly> так что всем удачи, не забываем ставить лайки, подписываться и все так далее. Так что якось так, все, до скорого.